Здравствуйте, дорогие наши друзья! Сегодня мы предлагаем вам посмотреть наш урок. Мы сегодня выходили в лес и проводили некое соревнование, кто быстрее разожгет костер в лесу. Мы это уже делали зимой и прошлой осенью, но очень много новых ребят, поэтому мы решили все это дело повторить и закрепить для тех, кто уже это делал. Мы сделали вводный курс, то есть ребятам еще рассказали, ребята посмотрели видеоролик, вроде бы, да, все было хорошо, но вот что получилось, то получилось. Я скажу, что в любом случае кто-то запомнил, и у кого-то это отложилось. Будет тут еще пасмурная погода, желательно, чтобы немножко так вот моросил дождик. Мы выйдем и повторим. Я думаю, что ждать долго не придется. Это все скоро будет. И мы еще посмотрим. Но уже будет, допустим, надо будет разогреть воду в котелке или разогреть консерву. Это мы все проведем. То есть не просто разжечь костер, а уже с каким-то дальше продолжением. Итак, приятного вам просмотра. Берегите себя. Итак, у нас время еще 4 минуты. Работаем. Время 4 минуты осталось. Это одно костровище вижу. Так, кто тут командир? Палку сломать, но не получается. А где третья? А, вон вижу. Ну, Так. я хотел палку сломать. У вас осталось 3,5 минуты. Дима, видел я? Это третье костровище. Замечательно. Итак, у вас осталось 3 минутки. Работаем. Так, тут у нас Слезкин командир, да? Так, понятно. Тут у нас Воробьев. Тоже понятно. И там у нас Чернолещенко Дмитрий. Ага. Время есть. Осталось немного. Давайте делаем. Я включаю секундомер. Старшему передал спички Слезкину. Внимание. Готов? Да. Начинай. Время пошло. Спичка раз. Нужно наименьшее количество спичек зажечь. Конкурс на юного пожарника. Ошибка в чем, сразу говорю, есть. Скажу потом. Мы с вами зимой это изучали и разводили костры. Да. Молчи. Ну да, что-то. Не-не-не, подожди. Мы сейчас подождем. Мне кажется, все. Нет. Итак. Так. Костер у нас, ну пока так, жиждется чуть-чуть. Не, мы дождемся, что он это, а он сейчас все, да. Вот это вот ельник прогорит, и все, и он потухнет. Ничего не трогаем. Ничего не трогаем. Нет, все. Да? А я в тебе Мы с тобой в отряд, на костре в дыму трещали ветки. В
котелке дымился крепкий чай. Слезкин, слезы не лей, не плачь. Последний огонек остался. Да нет, нет, это уже все. Любим, помним скоро. Все. Замерзшими руками протирал вспотевший. Вариант номер 2. Старший Чернолевченко Дмитрий. Отошли все. Отошли все от него. Еще шаг назад все. Все шаг назад. Шаг это шаг. Блиндажи врага. Помнишь гранату из Это раз спичка. Дверь свидетель. скалистом гребне для грядущих дней. Помнишь, товарищ, вой ночной пурги? Помнишь, как бежали в панике враги? Как загрохотал твой грозный автомат? Помнишь, как вернулись мы с тобой в отряд? Вот это пахнет даже. Это все. ГГВП. Да не, еще прогорит. Еще горит там немножко. Свечка темно горит. Дождь, Ну что-то дымит. Ой, что задымило-то? Ну хоть покоптим рыбу. лето сплошной Да, практически. обман. Люблю коптить. В соснах висит Пап. туман. Да, спасибо, Дым. Непогода в горах, Подожди, нет еще. непогода. Сейчас там подуть. В эту смену с погодой прокол. Все. Будто всё там плачет только по ком-то природа. Дунь разок, разрешаю, бог с ним. Узом кол. Нам-то что, Бесполезно. мы в тепле и в Кто-то уют. на весь не Итак, все. Свечи Номер 2 гоняем чаи. закончилось. Лишь бы те, кто сейчас на маршруте, завтра в лагерь спустить Спичкина. смогли. Ну давай. Врут всё мои Так, друзья, отошли все. что, мол, придет Россия, что, дескать, есть края, где ни погоды нет, ни погода в горах, ни погода. В эту смену с погодой прокол. Отошли на шаг. Плачет по Еще на шаг. природа. В нашем лагере узенком. Нам-то что, мы в тепле и в уюте, и весь вечер гоняем чаи. голодными останемся. Лишь бы те, кто сейчас на маршруте. завтра Да, вот по сути, две команды остались голодными. не пробьет тех тут. Пожалуйста, Если надо будет разогреть, вы ничего не разогреете. накорми нас. Их лишь Я поняла, в чем все разгорелся, в принципе. Смысл? Мы посмотрим сейчас. Я поняла. Я уже давно понял. погода в горах, непогода. Ну что, Победил Воробьев и его команда. да, я считаю, что костер горит, хотя, честно говоря, собран немножко бездарно, но тем не менее, вам удалось его зажечь. И если брать, команда будет с ужином, накормлена и, главное, обогрета. После, допустим, долгого похода по сырому, холодному лесу. Молодец, Воробьев и его команда. Плаваешь. Да, у меня тоже. А бутылку мы потом сейчас зальем в костры. Сказать про Сахалин. На острове нормально. Внимание! Сегодня мы с вами попытались закрепить тему занятий, как разводить на улице костер. Сегодня очень хорошая погода, сухая, тепло, все, ветер маленький. Но даже те, кто ко мне еще ходил, мы зимой разжигали, не запомнили. Мы вам показали видео, не запомнили. Надеюсь, вот как я разжигал. На примере запомнили? С одной спички, без всяких проблем. Все получилось. В первую очередь, что нужно определить? Ветер. Место, где мы будем. Место должно быть достаточно, чтобы было подходов к нему. Да, чтобы можно было вокруг костра сесть. Раз. Второе, определяем, откуда ветер. Правильно? Что с самого начала ложим? Бересту. Потом шалашиком, да, палочки составляем, дрова. И после этого только поджигаем. Поджигаем откуда? Со стороны ветра. Правильно, со стороны ветра. Начинает гореть, начинаем подбрасывать все толще и толще и толще. После чего можно будет приготовить себе ужин
согреть чай в котелке, ну и согреться, естественно. Обсушить. Обсушить обувь, одежду. В краю, где спорят Всем все понятно? Да. Неправильный ответ. Всем все понятно? Неправильно. Всем все понятно? слова, Точно. Молодцы. Направо. возвращаются с пути. Расположение шага марш. А почта с пересадками летит с материка. До самой дальней гавани Союза. Да, зажигаем со стороны ветра. Или, как это еще называют, с подветренной стороны. Где я швыряю Складываем костер шалашиком, то есть друг на друга. ну что тебе сказать про Сахалин? Для того, чтобы поджечь, мы оставляем место вот отсюда, откуда ветер будет дуть. То есть, чтобы не дуть на костер самим, мы заставим дуть ветер, природу. До самой дальней гавани Союза, где я швыряю камушки с крутого бережка, далекого пролива Лаперуза, где я швыряю камушки Хочешь дышу? далекого пролива. Итак, практически все. Вот все. Поджигаем. Все загреться. Сейчас Она очень хорошо горит. Далекого пролива Лаперуза, Причем даже сырая, по сути, может гореть. Я все попал. Здесь вон березный лес. Вот березный лес. Где бутылка? Женька. Кленово соснового березовый лес. Вот, пожалуйста, с одной спички уже загорелись дрова. То есть Я сейчас костер взял. можно подбрасывать уже и побольше, и уже практически с любой стороны. Давайте Можно тихонько. ложить. Тихонько ложите. Коробку. Не надо коробку. Тихонечко. Все. Так. Разошлись. Разжигаем. Все. Заливаем. Давайте через это. Через Не надо никуда прыгать. И через какой дым. Васик! тонкой веточкой играй, одновременно рука. Хорошо. Уложили бересту. Дальше. Что мы должны насчет ветра? Ну, Сергеев, давай. Что сделать на палец? Вот, в рот просто засунул. Причем желательно, чтобы он чистый был палец. Да, его вот об штанину обтер. И что? Как он покажет, откуда ветер? Как ты узнаешь? С этой стороны, где дует ветер, палец будет холодный. Холодный будет палец. С той стороны, откуда дует ветер. Пальчик начнет мерзнуть. Все. Вот. И, значит, с этой стороны мы должны будем с вами что сделать? Поджечь. Правильно. Как мы укладываем? Начинаем. Ну вот, последний. Шалашиком тоненькие, стараемся сухие, да? Дальше мы место, откуда будет дуть ветер, мы свободным делаем, да, чтобы туда поднести спичку. Правильно? Правильно. Спокойно. Мы сложили шалашиком и поджигаем. После чего, как только загорится, начинаем подкладывать толще, ну не совсем уж толстые. Так, потихоньку потолще, потолще, потолще. Вот. Все. Для того, чтобы Путай конец, нам изготовить ужин или обед, рассветы обсушиться, обогреться. рубят, Вот это самое главное. Я все-таки думал, что мы с вами зимой разжигали. Думал, что вы запомнили. Все так же прошли. Петр Петрович вам показывал видео. Показывал? Ну так вот, что ж. разлукам, слезам. Ну ладно, будем думать, что вы запомнили. Выберем время. Причем выберем мы не как сегодня, а выберем плохую В погоду. глазах Да.
И в плохую погоду будем поджигать. ночные И самое главное, это что? Костер после себя нужно что сделать? Да, безусловно, чтобы не было пожара. черных Молодцы, сейчас Петр Петрович доведет для вас очень важную информацию. жилище спокойно, и пить нам, и весело петь еще в предстоящие войны.